было еще при Советском Союзе. Любой заказчик, предприниматель, я понимаю, что форма собственности поменялась, но это именно тогда вот эта схема работала. То есть ты хочешь построить дом, 25%, тогда было 25% стоимости объекта перечисли исполкому. То есть мы сейчас все кричим, что исполком ничего у нас не делает, средств нету, Но при Советском Союзе 25% давалось на развитие инфраструктуры тогда да, шло массовое строительство жилья. И для того, чтобы развивать новые площадки и дальше строить микрорайоны, вот эти средства шли именно на развитие вот этой инфраструктуры новых микрорайонов. На сегодняшний день, опять-таки, мы к чему приходим, что новые объекты, которые появляются в жилых домах, которые появляются вдоль трасс, еще, мы садимся на инфраструктуру, и при этом развития ее нету. Она а до бесконечности тоже не может выдержать. Ни водопровод, ни канализация, ни электроэнергия, ни газоснабжение. Вы все прекрасно это понимают. Поэтому вот здесь вот и стал этот вопрос. Его не... я... Это я понимаю, как, почему в данном случае всплывает вот дан... данная полемика, которую мы здесь сейчас Но жизнь заставляет вернуться к старому, что было при Советском Союзе. Да, я хотел бы уточнить, то есть все эти процессы, они чем-то напоминают инвестирование, то есть по сути предприниматели будут инвестировать за свой счет как бы инфраструктуру города, понимаете, то есть но мы живем в капиталистическом обществе и если у нас есть налоговая как бы система, система перераспределения как бы совокупного общественного продукта и налогового сбора, ну, то есть мы должны понимать, что налоговая система должна все эти нюансы учитывать. Александр, если у нас, у нас при этом есть... инфраструктура, не поменялась, Понимаете? Понимаете? У нас... мы пришли в капитализм, в социализм, но... форма собственности меняется, но при этом каждый Господа, предприниматель... вместо... Держи... Я думаю, вы, внимательно, есть... внимательно, так вы давайте акции тогда принимать. Здравствуйте. Друзья. я инвестирую друзьям канал. Колеи, колеи. Ну, напомню. политинформация информация будет через 15 минут, как закончим работу. Мы обсуждали вообще-то документ. А ушли Где уже в Конституцию за. Да, Сравнительный анализ правовых ситуаций. Есть местный бюджет, есть налоги, в общем. И так получается, что... Александр, ну, давайте, пункт 1, 2, пункт 5, 7. Прошу да, давай, такой ли, да? Маленький комментарий. Я, я, я. я ко всем присутствующим хотел обратиться. Дело в том, что согласно этого регуляторного акта выигрывает инфраструктура, проигрывает либо местный бюджет, либо предприниматель, финансово я имею в виду, проигрывает. А выигрывает в любом случае инфраструктура. Так прописан закон, так прописан вы этот вы регуляторный вы. акт. То есть нету того, что Исполком с этого зарабатывает. Ведь предусмотрена же и компенсация из местного бюджета принимать. Исполком вообще никогда ну, ни с ну, чего не зарабатывает. Да? Да? Поэтому да? тут выигрывает именно инфраструктура. Исполком исполняет волю депутата. Ну, или громада, Да, как, как угодно. Андрей, Пожалуйста, он Владимир Иванович. Красиво ты сказал, но ноль положенный хоть на 2, хоть на 10 процентов, все равно будет ноль. Владимир Ивановича послушаем уже давно. Я здесь с тем, что как бы компенсация с бюджета. Я хочу разъяснить, я, может быть, не сильно в этом разбираюсь. Объясните да, мне, что, что тогда не надо Послушай, объясните мне, это, да, вот, не дуже грамотному вот такой. Вот я строю магазинчик между Краматорском и Славянском, там наверху где-то. Тяну оттуда канализацию, сюда, к станкострою, тяну электропровода, там, все, что мне нужно, да, для обслуживания моего магазина. Стоимость вот этой вот прокладки будет намного больше, чем стоимость моего магазина. Получается, мне бюджет должен компенсировать, да. так как я все это передаю. Да. Правильно я понимал? Да. Правильно. Да. А город? То это есть это? Город что -то мне компенсирует то, да. что мне нужно для моего маленького магазинчика. Мне компенсирует город, да? да? правильно. Теперь, а, давайте теперь абстрагируемся, посмотрим дальше. Я строю ветряную электростанцию в том же месте. Затраты на протяжку этих коммуникаций, да? То есть мне также возместят. Ну, какая? То есть этому Реонидика предпринимателю также. Если городу надо, то у вас без. То я правильно вас понимаю. Правильно? Нет, это из того документа, который. Я читал. Там четко указано. Я, я у вас спрашиваю. Да не надо у меня спрашивать. Я сразу сказал, я не собираюсь Почему? разъяснять. Я сюда пришел для того, чтобы от уважаемых людей услышать предложение по конкретному. Когда я сказал за вас просто. Колебаний не было. Когда ты сказал за электроподстанцию, и, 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 у вас появились колебания. Вы извините, Владимир, конечно. Вы пришли сюда для чего? Ну, за, задать вопрос разобраться, в а Потому что, что мне за него голосовать. Владимир, я вам объясняю, мне за него голосовать. Я хочу определиться. Мне, мне жаль, что всех депутатов тут нету. Чтобы они все пришли и разобрались. Владимир, Что Владимир, собой представляет регулятор. Владимир возьмите Владимир, Владимир регулятор руки, пожалуйста. Хотя бы пробежите по нему глазами. Хорошо? Я а читал. потом мы с вами будем. Я поэтому задал вопрос. А задавать детские вопросы, и мне кажется, Какие время детские? надо. Если какому-то одному из предпринимателей компенсируют несколько миллионов за счет бюджета, который и так пустой, извините меня, Кому это не детские вопросы. Компенсируют. К примеру, я сказал, если будет строиться вот Не такая областанция, да. а давайте, если она через два года построится, и этот бюджет будет вынужден выплатить, к примеру, полтора миллиона. Вы о чем говорите? Сейчас? О том, слуханье, что... -то. Да. Это громадский Общественность может задавать вопросы? Конечно. Мы хотим разобраться в этом. У регуляторного акта. Да, да а я же спрашиваю, у вас регуляторного акта, вот это моя подстанция, вот она стоила меньше, чем... Владимир Иванович, регуляторный акт, это не вот эта моя подстанция, а пункт 3, один пункт 3.2. Да вы мне как гражданину простому расскажите, мне как Я не могу дать ответ на незаданный вопрос. Я задаю вопрос. Я построил объект, стоимость коммуникации, которую я Владимир, протянул. Вот это Больше. не разговор. Это дети взял. Владимир, это не разговор. Я Мы как... должны говорить. Я не компенсации... знаю тогда, кто с нас компетентный а, вообще. Я правильно поняла, что если размер вот этой компенсации будет существенно Превыше стоимости, да, проектной стоимости, да. то да, соответственно, как и всем будут компенсировано. Конечно. Да. Ну и ну, форма. Ну, да. Исключений там не будет, если правильно? это, это дождь для дождь города. А то, что вы сказали. Если Очень в городе есть деньги. Информация. Очень когда-нибудь Да. Вы подумайте, какие объекты Владимир, в ближайшее Владимир, время будут строить. Да, пожалуйста. Я понял вопрос Владимира Ивановича, и у меня сразу же появилось э, предложение построить рядом с его магазином детскую площадку для детей. Чудесную. Ну, да, уже проект. Хорошо, мы вас услышим. Я поддерживаю. И предлагаю, чтобы в революционном акте была предусмотрена процедура передачи этой детской площадки в коммунальную собственность города Храма. Предусмотрено уже. Закон. Спасибо. Пожалуйста, есть еще вопросы? Конечно, они будут. Есть вопросы мы хотим, еще? Ротише, а можно уточнить, что да вот процедура, где в каком пункте она предусмотрена? Довнесена. Он подавал на, пропозицию. Они еще не довнесены. А до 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 он подал после до... второго. После а, второго, это вторая. Как она будет участвовать? Уважаемые коллеги, мы работаем уже 60 почти минут. У меня вопрос ко всем присутствующим. Есть еще у кого-нибудь, да, Владимир Иванович, у меня, да. У, меня, у меня простой вопрос. Комиссия работает месяц. На протяжении месяца поступали предложения. Можно ли услышать предложения, которые поступали от предпринимателей или должностных лиц? неважно. Предложения, которые поступали Владимир, на протяжении Владимир, месяца. Меня, К этому или Вы Мне не поставили задание. Да, я не подготовился, чтобы изложить. Все вопросы в том порядке, в котором вы хотели бы их услышать. Что от предпринимателей, что от частных лиц, что от членов комитета. Тогда предлагаю принести громадские слухания, слухания. Чтобы мы учли Чтобы в окончательном варианте все вот эти вот вопросы. И, и вы все предложения. Стать Стать нас, я тебе Конкретно вы будете принимать на, на городской сессии этот акт. Вот задайте, пусть Ирина вот, уже поздно. Там, не, там никто судор, слушать да. не будет, Ирина Васильевна. Вы не могли бы статистику хотя бы назвать, не сколько не всего инициатив поступило, сколько из них принято во внимание, сколько отказов? Сколько? Есть статистика у вас такая? Есть статистика такая у нас. Значит, у нас э, поступило порядка 10 предложений. Из них э, было принято к рассмотрению 7 остальные, скажем так, повторяли. Вот. И основные из них это то, что обсуждалось, когда приходил клуб предпринимателей. И если говорить откровенно, то члены клуба не всегда формулировали свое видение, члены клуба, которые предварительно обсуждали это так, не всегда формулировали свое видение по тому или иному вопросу в одном ключе. И я думаю, это нормально, потому что каждый человек, каждый предприниматель. И имеет свое видение. Пожалуйста. У меня предложение. Давайте проголосуем услышать эти 10 предложений. все 10. 10. 10. Пусть три полторящих. Это займет по три минуты на каждое предложение. Да, вот давайте не держать за да, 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 горло. Да, мы да, пришли да, обсуждать да. регуляторные Так я там может, предложение, не предложение, не там может Владимир, хорошее предложение, понимаете? Мы их слушаем. Там же может быть хорошее Владимир предложение. все хорошее здесь в документе. Тогда те, что отказали, правильно? Знаете, давайте Я пришла, на гражданское слухание мне, мне просто предложили прийти. Я, например, с этими документами даже не знала, что можно с ними ознакомиться. И я бы сейчас тоже желала бы прослушать вот эти 10 пунктов просто я, я, ж, я аромада, я жили в Краматорске, еще другие хорошо, ну, что, вот, я хотя бы озвучу один пункт. Вот, в, в, положении был такой пункт. У, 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 значит, у выпадках, в вынятковых выпадков, залежности, всех инвестирований, Значит, значит объекта будинництва для территориальной громады места. Краматорская местная рада имеет право сменшить размер по, по его участию замовника. Розрахований відповідно до цього порядку шляхом прийняття відповідного рішення. Ми обсуждали цей питання, да? і було прийнято рішення та пункт ісключить, тому що э, затверджувати якийсь процент путем внесення і змінення відповідного рішення міська рада не має права згідно того, що це. являться регуляторным актом. Вот это, это ну, например, одну такой, Давайте куда еще куда 9 минут. Ну, как бы мы Володя тогда... Иванович, дорогой мой, мы не готовились к этому. Мы пришли это обсуждать вы регуляторный слухами. акт, вы, дружище. Вы, вы не готовились к драматическим да. слухам. Вы должны были людям раздать здесь регуляторные акты. Они Что должны, должны, они мы должны, мы делаем. У нас на это есть прокуратура и руководство. А мы сюда вас пригласили для того, чтобы обсудить документы. А вы Владимир, Иванович, присаживайтесь. Есть еще желающие по регуляторному акту. по тому, куда нам надо подойти, чего вот делать. есть предложение не принимать его вообще. Это, ваше право. Слух, это да. ваше не право. Надо проголосовать. Принести на две недели громадский слух. Потому что сейчас вы говорите, что внесли, а в результате мы не увидим вот этих семи. Значит, потом вы сошлетесь там на какие-то там... Вы это кто сошлетесь? Кто вы сошлетесь? Конкретно вы, я не исключаю. Э... Поэтому мы должны, что в результате, на выходе получилось, после рассмотрения всех инициатив инициатив Я понимаю, инициатив что мы все революции, всем нам хочется добиться справедливости. Напоминаю, общественное слушание – это инструмент, позволяющий депутатскому корпусу и исполнительному комитету внести в любые регуляторные акты мнение граждан. Результат окончательный принимается на сессии и в депутатской комиссии. Мы можем сюда наговорить миллион пунктов, но есть профильная комиссия, есть депутаты, они принимают решения. Я понятно говорю. Мы это показываем. Поэтому мы собрались для того, чтобы услышать ваши Нет, предложения, а не отчитываться, сколько их было, какие включены какие не включены. Все включены. Все, которые заслуживают так, внимания. все-таки вы получили предложение, но слушайте, Вы только что сами сказали. Для того, чтобы обсудить наше предложение. Ваши участники ваши? общественных слушаний. У меня есть такое предложение. Вот все ознакомились с нашим проектом регуляторного акта. В связи с этим у меня есть просьба высказать свое мнение по конкретному пункту, против которого вы лично против или в которые вы хотите внести изменения. С этого они, в целом, они в целом, что было, что стало. Мы проработали все документы, все предложения. Они все отображены в нашем регуляторном акте. Если у вас есть какие-то изменения либо предложения, пожалуйста, вносите их. По очереди. Вы сами себе противоречите. Вы только что сказали, что вот эти два предложения, которые Сергей Валентинович носил. Сергей не Валентинович пишет. сейчас. То есть получается, тут Об... пишем, тут не пишем, тут читаем, тут Спасибо. не читаем. Давай не я надо. Я конкретно такого. предложил. Пожалуйста. Если что-то против. Да. Вы да. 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 Я, я участник громадских а нашел предложение. Давайте для того, чтобы мы лучше изучили, ознакомились со всеми предложениями, которые поступали, которые нужно учесть, потому что это серьезный документ. Давайте принесем громадские слушание ровно на недельку. И за эту неделю мы подготовимся, и каждый сможет выступить со своими предложениями каждому непосредственно пункту. Как хочет это Господин заместитель городского головы. Я считаю, что достаточно Я, я времени... прошу да. вынести мое предложение на да, голосование. Хорошо, вынесу. А я считаю, обращаясь к комитету и ко всем участникам, что было времени достаточно, два месяца. Документы звучим, дули поперек. И если кому-то да. где-то хочется себя проявить, пожалуйста, в письменной форме. Мы перед тем, как выносить э, изменения, документ на обсуждение в профильную депутатскую комиссию, обязательно приложим туда все поступившие предложения, по протокол общественных слушаний и все остальные в письменном виде поступившие или в устной форме замечания, которые будут до момента обсуждения. Поэтому прошу проголосовать всех участников общественных слушаний. Кто за предложение Владимира Ивановича? Пожалуйста, голосуем. Раз, два, три, четыре, пять. Кто за мое приглашение? Пожалуйста. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Кто воздержался? Посчитайте, пожалуйста. Раз, два, пять. Протоколы зафиксированы. Есть еще предложения? Есть. Пожалуйста. Э, традиция такая, что э, кто-то дает предложение, это персонально. А потом коллегиальное, вот, я извиняюсь, Обсуждение. обсуждение и принимать решение. Мне очень интересно фамилия того человека, который дал предложение с первой или группа лиц, первая таблица по расчету, которая была в первом регуляторном арте, о которой я говорю, ну класс, думаю, люди же подумали. И кто предложил ее изменить на вторую? Я Очень думаю, хочется кого, узнать фамилию. Это не враги. Репченко это фамилия этого человека? И первого варианта? И второго. Господи, Если так, то идет вопрос. А дело в том, что никто нормальных предложений-то не дал на самом деле. Мы их ждем уже два месяца. Очень хороший состоялся разговор, когда пришли предприниматели. Во всяком случае, мы услышали друг друга. Все остальное, расскажи, покажи, почему вы у нас забираете? Да не мы у вас забираем. Дается законом возможность поучаствовать в развитии родного города. Неужели это не понятно? Это не хотим, милые друзья, не хотим. Один процент, один полпроцента, полпроцента. Все вопросы. Спасибо. Я считаю, работа заказана. Пожалуйста. Не нужно мне ознакомиться с этим документом? Где мы его взяли? В Кайкин. Мы вам предоставим. Скажите. Ну, я вам да. лично подарю. Приходите. Пойдя. Завтра. Сейчас подарите. А у вас же остался. А хотя... подарить У вас же остался Я должен посмотреть внимательно. Вдруг там опечатка какая-то. Потом Не берусь на Спасибо. Ну что ж, вы так Завтра утром в там... приемной на вашу фамилию будет...